Самуил Маршак. Сказка о глупом мышонке. Пела ночью мышка в норке. Спи, мышонок, замолчи. Дам тебе я хлебной корки и огарочек свечи. Отвечает ей мышонок, голосок твой слишком тонок. Лучше, мама, не пищи, ты мне няньку поищи. Побежала мышка мать, стала утку в няньке звать. Приходи к нам, тетя утка, нашу детку покачать. Стала петь мышонку утка. Га-га-га, усни, малютка. После дождичка в саду червячка тебе найду. Глупый маленький мышонок отвечает ей спросонок. Нет, твой голос нехорош, слишком громко ты поешь. Побежала мышка-мать, стала жабу в няньке звать. Приходи к нам, тетя жаба, нашу детку покачать. Стала жаба квакать. Ква-ква-ква, не надо плакать. Спи, мышонок, до утра, дам тебе я комара. Глупый маленький мышонок отвечает ей спросонок. Нет, твой голос нехорош, очень скучно ты поешь. Побежала мышка-мать тетю Свинку в няньке звать. Приходи к нам, тетя Свинка, нашу детку покачать. Стала свинка хрипло хрюкать, непослушного баюкать. Баю-баюшки хрю-хрю, две морковки подарю. Глупый маленький мышонок отвечает ей спросонок. Нет, твой голос нехорош, очень грубо ты поешь. Побежала мышка-мать, тетю лошадь в няньке звать. Приходи к нам, тетя лошадь, нашу детку покачать. Иго-го, поет лошадка. Спи, мышонок, сладко-сладко. Повернись на правый бок, дам овса тебе мешок. Глупый маленький мышонок отвечает ей спросонок. Нет, твой голос нехорош, очень страшно ты поешь. Побежала мышка-мать, стала щуку в няньке звать. Приходи к нам, тетя щука, нашу детку покачать. Стала петь мышонку щука. Не услышал он ни звука. Разевает щука рот. А не слышно, что поет. Глупый маленький мышонок отвечает ей спросонок. Нет, твой голос нехорош, слишком тихо ты поешь. Побежала мышка-мать, стала кошку в няньке звать. Приходи к нам, тетя кошка, нашу детку покачать. Стала петь мышонку кошка. Мяу-мяу, спи, мой крошка. Мяу-мяу, ляжем спать, мяу-мяу, на кровать. Глупый маленький мышонок отвечает ей спросонок. Голосок твой так хорош, очень сладко ты поешь. Прибежала мышка-мать, поглядела на кровать. Ищет глупого мышонка, а мышонка не видать.